О, как у нас ураган прошелся по лесу. Вывернул многолетние сосны. Буквально 3 дня назад или 4. Все повалено, все сломано. Вроде бы густой лес, а вот такая вот дела. Ходил сегодня за еловой землей. Натрет себе через сито на зиму на всякий случай. Для кактусов, если я что-то захочу сделать с теми же сеянцами. Ну, смотрите, вообще ужас. Вот здесь-то никогда такого не было. Ну, вот так вот.